она вставала рано. Пила из-под крана и фото капитана в ладони брала. Красавца капитана любила Светлана, у моря океана Светлана ждала. А он писал ей кровью: Светлана, I love you. Ой, смущал чернявой бровью, походкой в развал. И свой корабль странный, смешной и деревянный, он в честь ее любови, любовью назвал. Она его любила, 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 и плакать уходила с утра на причал. А он включал дебила, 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 жестоко и немило дебила включал. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ушел корабль в море, ни грусти, ни горя, на бешеном моторе, в крутом вираже. Летать любила Света с шофером, но это зимой, а летом? Летом он жил в гараже. Его девке пыталась долго на Волге, на Волгу возить, чтобы подолгу вдвоем в них лежа бродить и звезд осколки ловить. А что толку? Он был на Волге волком и жил в гараже. Она его любила, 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 автобус заводила зимой, столкучая его гукопецу. А он? Включал. Дебила. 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 Жестоко и немило дебила включал. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. А девочки, модуляция. Из первого куплета мы помним, что Света вставала до рассвета и много пила. А вот была ли Света поэтом воспета, мы даже и не помним. А Света была. Он написал поэму. Поэму про эмо. Чудовищная тема, жестокий финал. Вы спросите поэта, при чем же тут Света, а? Так он поэму эту Светланой назвал. Она его любила, любила, любила. Цыган к нему водила, когда он скучал. Наны, наны, дебила, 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 жестоко, ой, румалы, дебила включал. На меня они кучерявые, ох, румалы! А ремодуляция, девочки. Ой, девочки. Покуда солнце светит, всем светом на свете, сюжет в приоритете, вторична мораль. Но коли песня эта, увы, без сюжета, не жалко нам поэта. Знаете, мне жену его жаль, девки. Я слышала, такая порядочная женщина, такая положительная. Вся, а он такой хороший, это же уже это был Василий. А он такой, как он, не пойду. А если я бы вышла... Поэзию жаль.